И плод. Под праздник новогодний издали мы приказ ⁇ Пускать ведут сегодня подснежники у нас ⁇ Травка зеленеет, солнышко блестит ласточка весной, все к нам летит. Кто отрицать посмеет, что ласточка летит, что травка зеленеет и солнышко блестит. В лесу цветет подснежник, а не метель метет. И тот из вас мятежник, кто скажет, не цветет. Посему повелеваем доставить к Новому году во дворец полную корзину подснежников. Того, кто исполнит нашу высочайшую волю, мы наградим по-королевским. Мы пожалуем ему столько золота, сколько поместится в его корзине. Подарим бархатную шубу на седой лесе и позволим участвовать в нашем королевском новогоднем катании. На подлинном, собственно, ее величество рукой начертано. С Новым годом, с 1 апреля! В корзину несите во дворец. Нарвите до рассвета подснежников простых. И вам дадут за это корзину золотых. Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною все не к нам летит. Жарко топится печка, за окнами тень, сумерки. Старуха раскатывает тесто. Теперь огнем да. и наслаждается вечером. коню. Та це ж тут золото буде, повна корзина, і сама в золоті будеш. Золотом обсипаєшся, і сама станеш, як золота копейка. Ну, так да я эту возьму. Только одна беда подснежников не сыскать. И на королева над нами пошутить задумала. Та воно ж без точки. Зелене молоде, то а може і шуте от тут. плачь. Давай, и где она там еще есть? Уже приходила? Давайте там, например, варенники, пока она придет.